по полю, где я только что был. И наверняка нифига ничего не видно. Вау. Второй раз в жизни вижу вот такую вот грозу, чтобы прям так часто молнии были. Пипец. Чем мне все так плохо видно? Все-таки идет мимо потихонечку. Печалит это меня.
темноту снимать не круто. Так, дождь пошел. А это значит, что пора заканчивать.